Благовердов, 6 лет, поселок Пролетарский. Автор Ирина Большакова. Стих про Новый год. На дворе метет поземка, за окном трещит мороз. Лед прозрачный, чистый, звонкий, спрятал речку, мерзнет нос. Всюду снежные поляны, сколько снега замело. И темнеет рано-рано, и вокруг белым бело. Ну а в доме пахнет елкой, вкусной хвоей и смолой. И колючие иголки не пугают нас с тобой, потому что в дверь стучится чудо-праздник Новый год. Он бежит, летит, он мчится. Знаешь, что он принесет? Песни, танцы и подарки, волшебство, улыбки, смех. Новый год веселый, яркий. Этот праздник лучше всех.